Всем привет-привет! У нас уже вечер. Опять сегодня ничего не делали целый день. Ну как не делали? Делали, занималась покруткой. Вот, очень много разговаривала. Сегодня у меня такой переговорный день. С семьей, с друзьями разговаривала, все там. Вот, и вот смотрите, вот сейчас показываю вам, как она смотрится, вот эта вот штучка. Классно, да? Ее можно везде направлять. На потолок. Но на потолок оно близко такое небольшое получается. Вот. Так, где-то вдалеке. Вот, чем дальше, тем лучше. Вот, прикольненько. Пусть так будет. Вот. Телевизор работает, там беззвучно елочка горит. Сегодня никуда не ездили мы, нам никуда не нужно, ничего не покупали. Потому что как бы все есть. Ничего такого не нужно. Вот. Не могу никак я закончить декорировать дом, потому что не может найти Денчик коробку в гараже с необходимыми мне декорациями. Одна коробка где-то затерялась во всем этом. Вот, и он ее найти не может. В общем, короче, не знаю, буду сегодня его теребить, чтобы он сегодня искал. Потому что я не могу. Я уже так хочу закончить все это дело. Вот. Но пока, ну, я же не могу. Надо что-то делать. Потому что, ну, как сидеть без дела, я так чуть прибралась там. Как всегда. Вот, и это. У меня такая задумка. Короче, я очень много искала, очень много времени искала вот сюда вот эту вот штучку, да, вот здесь вот, коробки такие, чтобы закрыть. Ну, чтобы не видно было вот этих всех кассет и всего остального. По размеру такому я найти не могу. Нету просто. Что я придумала? Короче, я сама сделаю такие коробки. У меня ящик есть. В общем, короче, я еще пока только в проекте, но уже мысль такая у меня возникла. В общем, нужно теперь найти, как вот задекорировать. В общем, что-нибудь придумаю. Посмотрите на это чудо. Посмотрите, как он вырос. Какой он стал огромный. Тигрулюсечка мой маленький. Маленький котик такой. Ребенку 4 месяца. Он уже стал больше, чем Тики. Ну, Луну он уже давно перегнал. Луночка там сидит на кресле. Уже и Тики перегнал. Но не в шире, а вот по величине, в смысле по росту. Потому что он сейчас интенсивно растет. И у него сейчас непропорционально растет тело. У него сейчас такой смешной. Он мне как лилипутика напоминает, знаете, вот со взрослыми лицами. У него сейчас голова большая, взрослое лицо. Да, Китюня моя. Мой мальчик. Красивый. Посмотрите на эти кисточки. Это вообще такое чудо чудно. А хвост. Посмотрите на этот хвост. Просто шикарнючий. Шикарнейший хвост. И он у него очень длинный по всему телу. Вот он аж до головы достает. Моя ласточка любимая. Тишина такая. Никто не трогает. Все спят, блин. Мне уже скучно одной. Все спят. У всех сиеста. У нас тепленько, сейчас 19 градусов на улице.
к вечеру, наверное, похолодает, потому что вчера вечером было очень холодно. Прям так морозно. А сегодня днем опять 20 градусов. Классно. Вот. Ну что, покажу, может, что-то приготовим сегодня в такой вот в новой печке. Не знаю еще. Денчик проснется, будем тогда решать, что дальше. Короче, стоит, я боюсь к ней прикоснуться. Ну, надо себя перебаривать, правильно? Нужно как-то это самое начинать. Что я сделаю сегодня? Короче, я взяла, разморозила биточки. Сделаю типа а-ля такое мясо по-французски, но не по-французски, короче. Я мелко порезала лучок, да все меленько. Потом у меня помидорчик был, надо было его использовать. И сырка разного добавила, который у меня был. Это чеддер, это моцарелка и чуть-чуть пармезана было. Короче, все, что было в холодильнике. Сейчас еще добавлю майонез. И это цвет такой здесь, потому что я горчицу добавляю в него. Это плохо перемешала. Вот. А этот мяско просто возьму, вот, посолю немножко. С одной стороны, с двух сторон даже не буду. Ну и так будет нормально. И поперчу. Все. Можно было, конечно, не париться, в духовку закинуть, да и все. Но хочется же попробовать уже в конце концов, как оно будет. Вот, надо учиться. Ой, как перец. Фу. Сейчас буду чихать. Сейчас я вот это вот сейчас перемешаю и положу сверху. Вот выложила. Ну так почему мешаю? Многие, конечно, делают слоями, все. Но я уже давно говорила, что я люблю вот именно смешивать вот так вот. И оно тогда равномерно все получается. И оно как запекается такой шапочкой. Вот мне так больше нравится. Вот. Блин, страшно. Ну ладно. Ну должны начинать. Так. Я методом тыка понажимала что-то там. Так. Запихиваем. Ой-ой-ой. Вот что-то не запихивается. О, есть контакт. Закрываем. Я вчера читала инструкцию. Так, вентилятор включаем. Так, 18 минут. Хватит, не хватит. Фиг его знает. И старт. О, мать моя, женщина. А чё она так? Стоп! А чё оно вдруг? Оно ж не должно так тарахтеть. Правильно? Или это из-за того, что новое, первый раз вентилятор включила? Чуть вытащу оттуда. О, перестает уже. Так. Ну, короче, поставила на 18 минут и буду наблюдать за ним. Все. С Богом. Посмотрим. Так, а что у меня здесь происходит? Короче, смотрите, я сделала такие вот заготовки, да, вот из картона. По размерам вот этих вот моих. Вот так вот. Чисто закрывать. И сейчас я буду искать, чем бы это обтянуть все и как это. Есть одна задумка, но посмотрим, получится ли.
Вот, пока не найду нужного размера коробки такие, буду просто закрывать, оно будет, должно быть симпатично. Так что буду сейчас искать материал. Наверное, рассказывала вам. У меня ассоциации возникают по запаху. Вот я не знаю, может, у кого-то есть такое тоже. Вот у меня именно вот по запаху у меня какие-то ассоциации есть. Вот сейчас я вышла на улицу, да, перекур. И запах такой, вот знаете, вот как в Украине такая вот осень уже такая поздняя, да. И вот этот запах осени и типа костра или что-то такое, вот что-то горит, знаете. Ну, это такое вот дерево. Видно, кто-то жжет или листья, или что-то, потому что запах такой идет. Может, кому-то камин зажег. Здесь у многих дровяные камины есть. И вот прям такой запах, и мне почему-то так напомнило это гидропарк. Я не знаю почему. Вот у меня сразу раз в голове такой гидропарк. Прикольно. Киевляне меня поймут, знают, что такое гидропарк. Ох, сколько там было проведено бурных вечеров. Я после развода первого. Капец. Это то, о чем я говорю, что женщине всегда мужик поганый внушает комплексы, неполноценность и все остальное. Особенно обиженный мужик, это вообще катастрофа, это хуже любой бабы. Вот у меня первый муж мой, когда его выгнала, вот, он же там и так, и сяк, и по-хорошему, и просился, и потом фу, и потом какие-то рассказывал какие-то вообще бред какой-то. В общем, короче, жесть. И он всегда приходил, и когда ему отказывала в очередной раз, говорит, да кому ты нужна будешь, да с ребенком, да то да сё. Да, в общем, короче, столько всего прям, ну, внушал, знаете. И, видимо, на мне это все наложилось, потому что я очень долго сохраняла семью, я пыталась сделать все для того, чтобы сохранить. Но это уже как нужно было достать человека, да, чтобы с маленьким ребенком сразу после смерти мамы выгнала мужика из дома. Без работы я была, без ничего. В общем, это вообще вот просто в один момент все решила. И, видимо, мне все-таки на меня это подействовало. Молодая еще была. Глупая. Не закаленная. И я, видимо, решила доказать всем, и в первую очередь себе, что я всем нужна. Я таки нужна мужикам. И я во все тяжкие. Не, ну я там в меру приличия, конечно. Но для меня это было... Я знакомилась со всеми, я встречалась, я там на свидание бегала. Я там... Короче, веселуха была. Вот. И тогда я первый раз попробовала сайт знакомств. Мамба. Это был трэш. Это ужас. Особенно в то время я никому не пожелаю, знаешь, еще и наших мужиков. Это жесть. Такие были, ой, кадры, это ужас, девочки, это просто ужас. Ну, это такое дело. Так что с гидропарком у меня связаны очень приятные вообще такие воспоминания. Но у нас было четкое правило. Мы вот с девчонками ходили, такие разведенки. Свободные женщины. У нас строгое было правило. Пришли вместе, ушли вместе. Ни при каких обстоятельствах никто никого не оставляет, и никто нигде не остается, никуда не это самое, не уезжать. Ничего. Вместе пришли, вместе ушли. Все, четко. Вот. Так что было очень весело. У нас там был знакомый уже таксист, который контролировал, чтобы там за нами никто не увязался, ничего. Вот.
все было налажено. И ходили мы там только в одно заведение, там, где были знакомые администраторы, официанты, уже нас знали. И так, если надо, там прикрывали нас. То есть, как бы так, без всяких эксцессов все проходило. Но было очень весело. Вот. Так что такая вот ассоциация приятная сегодня возникла такая у меня с этим запахом. Прикольно так. Это, наверное, круто, когда вот дровяной этот. Но я почему-то боюсь таких каминов дровяных. Не знаю почему. Мне вот это вот наш электрический очень даже подходит. Девочки, я в шоке. Зашла. Прошло 4 минуты всего. А посмотрите, какое оно уже. Оно уже почти готово. Обалдеть. Так что тут погорячилась я. Со временем 18 минут. А, нет, 6 прошло. 6 минут прошло. Обалдеть. Красота, запах какой стоит, обалденный. Смотрите, какая вкуснятинка там. Сейчас буду наблюдать, и буду раньше выключать. Класс. Короче, я выключила, включила на 320 градусов и поставила на 6 минут еще. Что переживаю, что оно за это самое сгорит у меня вверх. Не знаю. Ну, пока так. Светочка. Ну, уже так красиво, обалдеть. Если оно так готовит быстро, так это же вообще... Что, это просто бомба. Кайф. Главное, чтобы оно там мясо было приготовлено. О, так что подожду, еще буду смотреть. Время. Мне вот это не нравится, то, что здесь, видите, он этот самый, как запотело. Это же не должно ж так быть, наверное. Сейчас посмотрим. Ну-ка. Ну-ка. На вид очень красиво. Так, сейчас проверим мясо на готовность. Мясо готово. Вау. Класс какой. Девочки, это так круто выглядит вообще. Кайф. Вот, первая попытка. Сейчас еще попробую. По-моему, удалось все. Так, я уже себе положила. И сейчас будем пробовать. Отрезала кусочек. Посмотрим, что нам будет. Кайф. Мясо готовое. И она настолько нежная, прям вообще даже не похоже, что это свинина. Очень-очень нежная. Прям вообще бомбически. Очень вкусно. Класс. Первый рецепт. Первый удачно. Денчик сказал, что завтра поедем курицу покупать специально для этого. Он хочет на гриле сделать курицу. Вот, и посмотреть, как получится. Вот, кайф. Вот, посмотрите, какая прелесть. Вот вообще мяско совершенно приготовлено. Очень классно.
Я так довольна вообще, так рада. Приятного аппетита всем, кто кушает. Тихий семейный вечер у камина. Танечка там. Merry Christmas. Merry Christmas. Они уже все тут друг друга поздравляют с Рождеством. Merry Christmas. Вот. Я, знаете, что хотела сказать? Это, мы уже поужинали. Вот. Я сегодня днем. У меня что-то такая напала хандра. Непонятная вообще. Такая апатия вообще. Ну, может, погода, не знаю. Так вроде все хорошо. Вот. Я такая села, посмотрела, что там пару человек отписалось, не подписываются. Думаю, что-то так мне так накатило. Я как села, такое видео записала. Наговорила всякой ерунды. Вот, потом остыла, пересмотрела. Думаю, что это я вдруг? Все хорошо, все отлично. Чё меня так это? Короче, я ее поборола, эту хандру. Удалила это видео. Думаю, не дождетесь. Так сильно хочет. Не дождетесь. Канал будет. Буду продолжать. И все получится. Все будет хорошо. Правда же? Фу, так наелись, вкусненько покушали. Класс. Ой, Китти, что надо еще? Тепло, уютно. Каминчик. Кисульки рядом. Муж любимый. Заботливый. Собачки бегают. Все хорошо. С детенышами своими поговорила. Все хорошо у них. Все чудесно. Так что жизнь продолжается, жизнь прекрасна. Спасибо, девочки, тем, кто постоянно смотрит, комментирует. Для меня это очень важно. Действительно очень. Огромнейшее вам спасибо. Моим дорогим, моим постоянным девочкам, которые со мной с самого начала. Это и Светочка, и Даночка, и Рона, и Лариса, и Леночка, и много девчонок. Простите, может, кого-то не назову, там, Ириша. Те, которые со мной вот с самого начала, те, которые поддерживают, те, которые пишут приятные слова. Огромное вам спасибо. Машенька, вы очень дороги мне. И еще раз говорю, простите, если кого-то не назвала. А также огромное спасибо тем, кто просто смотрит, не пишет ничего. Хотя могли бы там хоть слово написать. Но я вижу, что смотрят. И не забывайте ставить пальчик вверх. Вам не сложно, это 2 секунды занимает, а мне приятно будет. Спасибо вам огромное, что вы у меня есть. Люблю вас, обожаю. И до завтра. Завтра будем с вами рукодельничать дальше.